хочу вас поздравить с наступающим праздником, поблагодарить вас, вас, большой коллектив, одна большая семья. Я со своей стороны максимально постараюсь сделать, чтобы ваши предприятия, в которых вы работаете, вся структура ЖКХ, она у нас в городе была, достойное место занимала. Ну и конечно будем искать все возможности разного, разных способов материально стимулировать, чтобы как-то ощущали благодарность за, за свой труд не только на словах, но и материально. Я от тебя хочу сказать, что даже если мы с вами не очень часто встречаемся, то я правда, я знаю, что вы всегда рядом. И я твердо знаю, что вы всегда сможете. Вы выстоите, вы поддержите. Вы действительно тут твердое надежное плечо. Это что касается каких-то экстремальных ситуаций, но ваша, ситуа ваша работа заключается и в том, что это тяжелый каждодневный труд. Спасибо вам за него огромное. ちょっとだけで。 из-за того, что я много участвовал в разных работах. Так же самое я работал и на трубопроводах, и на домах. Ну, опыт просто житейский много мне дал. 15, 15 лет я, грубо говоря, в строительстве. И на ЖКЦ уже 2,5 года, на водоканализации проработал полгода. Я в всех видах участвовал, работах, которые, ну, как вам объяснить, я практиковался, ну, на всех и на трубопроводах. И... Был хороший учитель. У меня вообще я работал в компании «АПСПЕСТРОЙ» очень много. Это развитая компания, которая дала много мне, как, как вам объяснить, способ научиться этих работ много мне дал Игнатовский Евгений Николаевич. Когда я пришел когда на должность, он дал развиться коммунальщика. И получается, службы начали работать из-за того, что пошло новое оборудование. Очень много начали учиться новым технологиям. И в принципе, выполнение работы стало легче, чем было до этого. Ответственность всегда есть. Ну, просто, просто выполняешь работу. Поставлена задачу, как нас говорят. А от этого не денется. Если ты не будешь этого делать, город не будет работать. Для меня не было ожидаемо, я просто не знал, что даже не надо лучше работать. Это еще бойцом покойный Фролович меня попросил, я как-то стрелял, он говорит, есть место, хочешь поработать у нас. Так как я работал в заводе, ну, пришел, посмотрел, думал, легко, оказывается, не очень легко перестраиваться с этого, так что он... ну, потом за данный опыт так. Если взять, допустим, заводской взять, вот, там намного как бы, проще было, то тут сложнее. Тут каждая квартира, каждый свой тут отдельно. И все это надо разбираться. Ну, вообще это никому ж неприятно, если остаться без совета. У кого-то помогать нужно. Вот вы вызвали, значит, обязательно надо помочь. Даже как-то и самому приятнее, и человеку, думаю, приятнее, вот когда сделал, ремонтировал. Конечно, в работе всякой я не отказываюсь как директор, мы с ним очень. Поэтому бывало, что и в 10, и у 11, и в 12 человек. Так что и он приходил, и я с ним Но ну, выполнял. Так что, вообще-то, я благодарен все равно. директору. это коллектив у нас дружный. Я рада не только за то, что меня лично отметили, я рада за то, что нас в городе люди уважают, и без нашего труда в этом городе, наверное, не было бы того порядка, какой находится в нашем городе. И я благодарна коллективу, который вместе со мной трудится, и приходим мы все к тому, чтобы у нас был в городе порядок, была вода прежде всего, и что люди шли с работы, и была у них все услуги, которые они хотят. Я работала на многих должностях в городе Южном, и меня люди многие знают. Образование у меня совершенно не соответствует, конечно, тому, этому предприятию, но все мы, мы все работаем, у нас контролеры все работают с высшим образованием, и все работают на совесть и любят свою работу. Ну, сегодня просто одна из таких возможностей действительно отдать данное уважение и сказать признательность, и высказать свою, сказать слова действительно благодарности тем людям, которые очень много делают для этого города. Делают своим каждодневным трудом в разных условиях, в разных погодных условиях, в самые такие тяжелые моменты, когда у нас либо льет дождь, либо что-то происходит, засыпает снегом. Эти люди всегда, как бы, это как раз их работа. Это бывает и внеурочно, это бывает и ночью, и на выходные, и поэтому они достойны самых теплых слов в свой адрес, потому что достаточно недостаточно, наверное, правильно сказать будет, оплачивается их труд, хотелось бы, чтобы это было больше. Понимаем, что это социальная составляющая, что это связано с тарифами, поэтому касается всех жителей. И естественно, есть определенные факторы, которые в этой отрасли не дают высокого образования в области заработной платы. к сожалению, так сегодня. Я очень хочу подчеркнуть то, что без этих людей, а у нас почти полтысячи человек работает сегодня во всех сферах коммунального хозяйства, этот город бы просто он бы и не был бы городом. Потому что вся система коммуникаций, чистота на улицах, благоустройство, озеленение, это все лежит, делается руками этих людей. Людей. Это работа, которая у них ежедневная. У них нет такого понимания, как, допустим, льет дождь, и мы сегодня не работаем. То есть, да, действительно, если там что-то, они выходят самые первые, наверное, на улицы города. Вот очень кто, кто кто появляется, потому что, а чтобы тому времени, когда люди пойдут на работу, чтобы уже улицы города приводились в порядок. Но я хочу подчеркнуть, что мы не должны забывать о том, что э, наш город он должен быть чистым, ухоженным, современным, красивым. И это все достижимо только благодаря труду этих людей. И поэтому им хочется сказать огромное спасибо. Хочется, чтобы они чаще чувствовали поддержку от нас, от городской власти, от жителей. Не только бывают слова упрека, но часто достойно слышать слова благодарности, потому что они искренне и качественно делают свою работу. Ну, в общем, учитывая, что мы награждали от исполкома Южненского городского совета, директора коммунальных предприятий у себя отмечали лучших работников, то, я думаю, где-то суммарно более 30 человек, наверное, 30, более 30 человек сегодня было награждено. И действительно, это достойные люди, достойные самых теплых слов. И я хочу сказать, что ну, у них сейчас праздничный день, он преподает на воскресенье, как все профессиональные праздники. Я думаю, сегодня мы захотели, чтобы они действительно собрались, сегодня помогли нам и подключили здесь, кстати, народный депутат Украины Александр Семенович Пресман, помог в организации праздника. И большое хочу сказать спасибо и коллективу Дворца Творчества «Мрия», который подготовил программу и сегодня ее там, сделал, выдал ее на сцене, тоже внеся определенное настроение хочется, чтобы это настроение царило все-таки у них в душе. Эти дни они сильно прочувствовали, что они достойны заботы о себе, хороших слов в свой адрес. И немножко могли просто расслабиться, побыть в своих семьях и отпраздновать. Александр Семенович у нас строительное образование, и в свое время он э, работал в сфере ЖКХ, поэтому эта работа ему очень знакома и понятна. И это и он вышел с инициативой, что я профессиональный праздник, который он действительно, он и вот тоже очень хорошо ему знаком, и он его касается, и он попросил, что давайте я хотел бы тоже поучаствовать в этом празднике. И отдельно у него даже есть, как бы, он, были изготовлены грамоты именно от народа от Александра Александр Семеновича о том, что э, с вами благодарности в адрес тех людей, которые себя зарекомендовали достойно, и э, многие годы уже работают в этой сфере, были выбраны вот несколько человек, которых мы сегодня наградили. Ну и плюс мы постарались сегодня создать людям ну, атмосферу праздника. Пожелания ЖКХ, конечно, конечно, им ощущение удовлетворения от своей работы. Хотелось бы, чтобы они чаще слышали слова благодарности в свой адрес, чтобы они чувствовали на себе заботу городской власти. Хочется, чтобы их труд оплачивался достойно, и чтобы мы создали для них социальные возможности дополнительные, как для тех жителей города, которые пекутся и заботятся об этом городе ежедневно. И сейчас у нас есть несколько программ, которые будут поддерживать, в том числе решать проблемы в сфере ЖКХ в плане обеспечения жильем. У нас есть программа по доступному жилью, которую в этом году стартует, которая касается и тех работников, которые сегодня в ожидании жилья. И уже принято решение, и городской голова уже об этом говорил неоднократно. В этом году приступаем к строительству общежития для коммунальных служб города, для э, тех отраслей, это и образование, и медицина, кто сегодня действительно ну, может не в состоянии приобретать себе жилье. Мы строим коммунальное общежитие для этих категорий населения тоже будет такой определенный вклад в то, чтобы эту отрасль, все эти отрасли поддержать, в том числе ЖКХ.